Роберт Рождественский. Баллада о красках. Стихотворение читает Егор Усачев, 2-й Б-класс. Был он рыжим, как из рыжиков рагу. Рыжим, словно апельсины на снегу. Мать шутила, мать веселая была. Я от солнышка сыночка родила. А другой был черным-черным у нее. Черным, словно обгоревшее смолье. Хохотала над расспросами она. Говорила, слишком ночь была черна. В 41-м, в 40-памятном году прокричали репродукторы беду. Оба сына, оба двое, соль земли. Поклонились маме в пояс и ушли. Довелось в бою почуять молодым рыжий бешеный огонь и черный дым. Злую зелень застоявшихся полей, серый цвет прифронтовых госпиталей. Оба сына, оба двое, два крыла. Воевали до победы, мать ждала. Не гневила, не клела на судьбу. Похоронка обошла ее избу. Привалило счастье вдруг. Повезло одной на целых 3 села вокруг. Повезло ей, повезло и повезло. Оба сына воротились в село. Оба сына, оба двое, плоти стать. Золотистых орденов не сосчитать. Сыновья сидят рядком, плечу плечо. Ноги целы, руки целы, что еще? Пьет зеленое вино, как повелось. У обоих изменился цвет волос. Стали волосы смертельной белизны. Видно много белой краски у войны.